Вот так я ездил до сих пор на стуканом двигателе, потому что запчасть такую, как шатун, заказать долго. Вот. Придется так и ехать в Москву на ней. Ну, как бы вот на холостом ходу и не слышно, что стучит. Вот только где-то там после 2000 оборотов небольшой стук есть. Вот так вот я шкуркой отполировал шейку коленвала, что двигатель даже хочет работать более-менее как-то. Даже ровно работает. Вот так вот. Так что не буду я пока ничего делать. Погода уже вон какая. Осень. Во дворе ничего не сделаешь. Замерзнешь, заболеешь нахрен. Надеюсь, она побегает до весны еще.